Дорогие любители сказок, приветствую вас с первого и единственного этажа отеля сказок и желаю вам доброго здоровья. Да, странное получилось приветствие, не так ли? Ну, не удивляйтесь, здоровье штука важная, знаю. Многие из вас всю зиму ходили с температурой, чихали, кашляли, а потом еще появилась эта странная эпидемия коронавируса, которая, мягко говоря, защекотала весь мир. Но наряду с физическим здоровьем, а может даже еще важнее, есть такая вещь, как духовное здоровье. Потому что мы ведь не только биологические существа, у нас есть еще и духовная сторона. Ну, какие могут быть болезни у этой духовной стороны, спросите вы? Должна сказать вам, что человеческая душа может страдать от очень опасных болезней. Ну что я буду вам голову морочить? Давайте говорить по существу. Сегодня мы будем с вами слушать сказку Мелиха Тугдага из его серии сказок, щекочущих реальность. Сказку для вас перевела с турецкого на русский язык и озвучивает Гюльтекин Гасанова. Сказка называется «Как луна чихала от небоскреба». Да-да, вы не ослышались. «Как луна чихала от небоскреба». Луна чихнула. Ха-чи! Земля загрустила. Солнце рассердилось. Так отчего же? В одно время ожидался рост в численности населения. Больше людей означает больше домов. И всем им хотелось жить в центре города. Вначале одноэтажки и двухэтажки приблизились друг к другу. Они настолько приблизились, что заслонили друг другу солнышко. Однако и на том не успокоились люди. В то время как дома приближались друг к другу, высотность их тоже начала расти. Численность населения в городах росла, дома поднимались все выше и выше и совершенно не намеревались остановиться. Чем больше дома приближались и поднимались ввысь, тем дальше люди отдалялись друг от друга. Дома возвышались, дома возвышались, дома возвышались все выше и выше. Дома уже не являлись для людей просто пристанищем. Это превратилось в силовую демонстрацию. Каждый хвастался перед другими высотой построенного им дома. Однажды некий объявил о том, что он построит самое высокое здание за историю человечества, и построил здание в сотни этажей. Самый крупный его конкурент в ответ на это построил здание еще выше и лучше. А первый подрядчик устоит? Не устоял. На этот раз он построил застекленное здание еще выше и еще помпезнее. Здание, которое он построил, было такое огромное, что еще никто до него не строил таковое. И, казалось, в будущем строить пока никто еще не собирался. Здание это прорвало небеса и добралось до самой Луны. Последний этаж небоскреба, то есть устремленный в небеса кров, подрядчик выделил для себя. Он использовал его под офис. Офис касался прямо до носа Луны. Луна, завершив оборот вокруг своей оси, безостановочно чихала каждый раз, когда небоскреб задевал ей нос. И всякий раз, когда Луна чихала, на Земле наблюдались приливы и отливы вод. Прибывающая из-за небоскреба вода начала глотать дома, находящиеся на берегу. Луна вначале сделала предупреждение усевшемуся в своем офисе подрядчику, однако он даже не обратил на нее внимания. Потом она рассказала обо всем Земле. Земля поговорила с небоскребом.
Но и небоскреб ничего не мог сделать. Подрядчик так надежно построил этот небоскреб, что, невзирая на то, что он очень хотел пригнуться и избавить Луну от страданий, но никак не мог это сделать. В конце концов, Луна решила, что единственный выход – это пожаловаться Солнцу. Солнце выслушало жалобы Луны и решило созвать планетарный суд. Меркурий, Венера, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун и маленький Плутончик собрались под руководством Солнца. Луна с сердитым взглядом перечисляла свои жалобы насчет Земли. Оказывается, дело было не только в небоскребе. У Луны были и другие жалобы. Небоскреб, доходящий своей крышей до носа Луны, просто стал последней каплей в чаше. Как подоспела очередь Земли для самозащиты, ей стало так стыдно, что она вся побагровела, как закат солнца, потому что ей нечем было себя защитить. Несмотря на то, что она неоднократно призывала людей не строить высотные здания, она не смогла их в том убедить. Солнце и планеты выслушали жалобы Луны и самозащиту Земли. Выяснилось, что и Земля не была виновата, а настоящими виновниками были люди. Солнце изволило увидеть того самого подрядчика. Как только два НЛО, два неопознанных летающих объекта, направились на Землю и схватили подрядчика за руки, тотчас привели его к Солнцу. Был бы кто на его месте, трясся бы от страха. Однако у этого героя не было и капельки страха. Вместо этого он с головы до ног обернулся в высокомерие. Было понятно, что даже величие Солнца не подействовало на него. Солнце попыталось объяснить подрядчику ошибочность его действий, но ему и дела не было до этого. Он, наоборот, бесстыдно хвастался высотой построенного им небоскреба и качеством использованных при стройке материалов. Чего-чего, мои дорогие, никто не мог построить здание выше, чем построил он. Если ему захочется, он может построить здание, доходящее даже до самого Солнца. Солнце было в шоке от услышанного им. Да как же мог некто так сильно гордиться тем, что он сделал? Солнце перестало уже хорошо думать о людях. Оно решило, что земляне должны быть наказаны. Оно поделилось этим своим решением с другими планетами. Все планеты, даже сама Земля, с большой грустью проголосовали единогласно «за» и приняли это решение. Солнце посадило Землю перед собой и, обратившись ко всем людям, объявило о наказании. Пока вы не осознаете и не извинитесь за все вами содеянное, вы не увидите моего лица. Люди были перепуганы. Главы государств тут же срочно начали разрабатывать план действий. Но никто и толком-то не знал, что он должен был делать. А пока все это происходило, наглость подрядчика, самого главного виновника всего происходящего, не убавилась ни на грамм. Он стал перед камерами, чтобы сделать выступление, транслируемое одновременно по всем телеканалам, и сказал следующее. Друзья мои, братья, товарищи, о вы, жители самых красивых моих зданий, и вы, обычные люди, живущие в других зданиях, к вам я обращаюсь. Сохраняйте спокойствие, не бойтесь. Я могу сделать все, что делает солнце, и сделаю. Если это капризное солнце не желает показывать нам свое лицо, так пускай не показывает.
Мы и так отныне не будем смотреть на его лицо и без солнца обойдемся. С того самого момента начал реализовываться план, давно уже тайно разрабатываемый подрядчиком. Оказывается, этот тип уже долгие годы старался производить искусственные источники света для подобных случаев. С тех самых пор, как солнце перестало освещать Землю, вся Земля стала освещаться искусственными источниками света, производимыми этим подрядчиком. Единственная проблема состояла в том, что искусственные источники света не могли освещать все места, поэтому люди были вынуждены жить только лишь в определенных центрах. Земля поделилась на две категории областей – освещенные и затемненные. Люди проживали в освещенных областях. За пределы освещенных областей никто не мог выйти. Так, в первое время все было вроде в порядке, никто и не замечал отсутствия солнца. Под искусственными источниками света росли цветы, люди продолжали жить как прежде. Даже недружелюбные к зимним месяцам, когда дни бывают короче, были весьма довольны нынешним положением, потому что продолжительность дня и ночи стала уже стабильной. Днем лампы освещали улицы в течение 16 часов, а когда все спали в 8-часовой период, все лампы выключались, наступала ночь. Одно поколение продолжало жить прекрасно. Между тем, весь мир стал зависеть от подрядчика и его искусственных источников света. Подрядчик еще больше разбогател. Он построил высокие-высокие здания, задевающие Луну, даже щекочущие ей подмышки. Особенно последний его небоскреб стал аж невыносимо болезненно мучить Луну. Однако после смерти подрядчика дела пошли наповал. Делами стал управлять сын подрядчика, но и он не понимал ошибки, допущенные предком. Растения, выращенные на искусственном свете, были нездоровыми. Перестал идти дождь, ветер стал реже дуть, источники воды исчерпывались. Природное топливо, растрачиваемое постоянно на производство электричества, закончилось. Жизнь на Земле стала невыносимой. После того, как умер сын подрядчика, тонущую компанию возглавил внук. Тем временем, как положение компании, так и положение всей Земли весьма ухудшилось. После наказания солнца на Земле осталось всего лишь горстка людей. Внук подрядчика, сидящий на верхушке мучившего Луну небоскреба, глубоко раздумывал в своем кабинете происходящее, но не мог найти выхода из положения. Компания утонула на глазах, и Земле вот-вот приближался конец. И как жаль, что все это было из-за его дедушки. Внук чувствовал ответственность за произошедшее. Он был очень грустен и начал плакать. Плач его донесся до Луны. Луна, невзирая на то, что терпела от землян, была опечалена его плачем. Луна осторожно наклонилась к окну парня и спросила: «Что с вами, молодой человек?» Внук подрядчика начал повествовать ей о своем глубочайшем сожалении насчет произошедших событий. «Скажи, Луна, ведь раньше было солнце. Что же случилось, что оно обиделось на нас?» Луна, увидев искреннее сожаление и скорбь молодого человека, объяснила ему ошибки деда и других людей и добавила, что если он хочет найти выход, она может помочь ему в этом. Внук подрядчика с воодушевлением бросился вперед. «Пожалуйста, Луна, помоги! Помоги нам спасти мир!»
Увидев искреннее прискорбие молодого человека, Луна обратилась к Солнцу и договорилась о времени приема. При встрече с Солнцем молодой человек обещал не повторять больше ошибки, совершенные его предками. Он особо извинился за содеянное его дедом. Солнце всегда узнавало искру любви и искренности. Даже его согревала эта искренность, которой оно не очень-то привыкло видеть в людях. Солнце решило дать людям еще один шанс. В одно утро, когда последние источники света потеряли силу, появилось солнце. Оно показало свое прекрасное личико из-за гор, в полдень поднялось на самый верх и согрело всех до мозга костей. Природа оживала, облака, цветы и ветры ожили. Люди решили достойно оценить этот шанс и снесли все построенные ими небоскребы. Они начали уважать друг друга и бережно относиться к родной природе и благодарили Создателя за все блага, которыми Он их наделил. Ну что, мои дорогие, тут и сказки конец. Поняли теперь, какие могут быть болезни душевные? А потом говорят, откуда эти вирусы появились? Всему причина – душевные пороки людей. Да защитит вас Аллах от высокомерия и прочих пороков души. Берегите себя и не забудьте сделать зарисовочку к сказке.